Любесенки, ми вітаю всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костельова, автор курсу «Зіринка Ся, який стартує 3 листопада. Всіх чекаю, хто хоче окрилитися, хто хоче повірити в себе і почати заробляти в інстаграмі. А з нами прямо в ефірі Черівна Олена Бюн. Пані Олена, вітаю вас. Вітаю. Я радий вас бачити, радий в гарному настрої, Любесенки. Не зважаючи на що, ми живемо, ми рухаємося далі і шукаємо відповіді на, важ... на ті питання, які нас хвилюють всіх. Правда, пані Так. Що почнемо з контрнаступа і походу ЗСУ на Москву? Ця новина, прям чесно. Я у всіх пабліках читаю. Люди мені пишуть. Давайте подивимося, взагалі чи готують збройні сили, що то таке пов'язане з походом на Москву або з непоходом, або з руйнаціями, або з підривами, тому що ті заяви Путіна і його вуса, його вус. Ми розуміємо, що щось вони бояться, переживають. Давайте так. Стоит ли бояться чего-то кремлевской власти? Давайте. Противоположное с точки зрения. Не, ну то, что им стоит бояться, это однозначно. По-любому, да? Да. Ну, тут понимаете, в чем? Давайте так, тут не только... Ну, я обтекаем, а то, что можно сказать, да, скажу. Да. Здесь не только дело в, в украинских вооруженных силах, да. да, потому что понятно, что их действия тут показаны, и все показано. Но тут есть и другие моменты. Mm. Которі присутствують внутрі Росії, я отак вот скажу, а ну все одно же якісь по любому московити десь через щось піддивляються. Ну ви ж понімаєте, да десь знаходять якісь п'єнк штуки і дивляться нас. От давайте скажемо ви московиті за те, що ви вибиваєте нашу енергетику, те, що ви рушите наші будинки, рушити вбиваєте наших співвітчизників. Что чекает этих московитов, которые там живут? Yeah. Ну я не думаю, что пройдет, оно так просто них, и ничего никуда не тронется, ну поняла? Я уже много раз говорила об этом, много раз, Дима. Ждите, московиты, ждите, ждите. как это жди меня была программа, а теперь ждите, ждите. Это оно просто так энергетически работает. Здесь даже дело не в действиях, yeah. понимаете? Если мы берем с точки зрения, потому что канал эзотерический, Да. Yeah. Здесь энергетика так работает. Угу. Е, пані Олена, тоді питання зразу до вас про контрнаступ. Тільки якось так ми розуміємо, що нічого так просто не буває, зброю ж дають, дають ми ж дивимося, там, да Бригади все одно не всі отримують. А от чи дійсно що то планується в плані контрнаступа на якихось окремих територіях? З точки зору України? Да. Дима, я не хочу этот ну, вопрос. Ми залишимо любесенький, але я знаю, що має бути все добре. Ну, ну, да, да. Бо ми зараз як торкнемося, як книточку почнемо розв'язувати. Поїхали, поїхали, все-таки ці там гавки. Зеленський зустрічається з Трампом на цьому тижні. Давайте так, мета візита, що хоче Трамп, що хоче Зеленський. Що хоче Трамп? Что хочет Трамп от Зеленского? Вот что хочет Трамп от Зеленского? Встреча Трампа и Зеленского, так, наверное, что хочет Нет. Трамп от Зеленского? Трамп. Ну, смотрите, здесь, э, что хочет Трамп, uh -huh. он действительно, вот это его погроза Кремлю, да, что надо заканчивать с этим, uh -huh. да, была же там что-то типа такого сказано, чтобы, э, ну, я так понимаю, руками Украины э, надавить на Кремлевскую власть, оторвать ее, заставить по-другому посмотреть на ситуацию. Uh -huh. Кстати, здесь достаточно плохие карты для кремлевской власти. Угу. Со стороны Трампа. Кремль это знает. Вот Кремль понимает, что после этого визита что-то случится, и что-то изменится, и они будут вынуждены подлаштовываться. Понимаю, залиться от визита. Трампа и Зеленского Ну, видите, он пытается манипулировать со всех сторон. И будет пытаться, опять же, по каким-то своим каналам, как он умеет, ну, выставить вот что-то негативную картинку. То, что он боится, да. Угу. Будем говорить, что достаточно его это сильно напрягает. Ну, конечно. Это писать его визита. Что будет делать Украина в бик Кремля? БиК в России, биг Кемля. Какие украинских сил сбройных будут направлены к Украине? с Трампом. Какие Как вы в скорости Ну, это будет лететь в их что-то. Mm -hmm. Достаточно быстро, далеко mm -hmm. и сильно. Ну так, да. ми так чекаємо це вже, але ви бачите, що обстріл за обстрілами, кожне місце кошмарить, Хай, як не Харків, як Дніпро, як не Одеса, так Київ ну, ви зрозуміли, все вони просто прицільно б'ють. Але питання таке: є прогноз найпесимістичніший, що населення України може скоротитися до 10-15 мільйонів? Песимістичний такий прогноз. Чи дійсно населення України скоротиться до 15 мільйонів? Населення України. Но я бы сказала нет по этим картам. Здесь идет как бы целенаправленное, прямое, не прямое, как бы уничтожение, геноцид украинского народа. Мы с вами это знаем. Да. Но нет, тут видите, нет. Значит. До такой степени Я надіюсь, надіюсь, що ми вистоїмо і в нас все буде добре. Якщо Китай вирішить напасти на Тайвань, і, ймовірно, Китай змусить РФ виступати проти НАТО, щоб відволікати нас. Давайте так чи буде пов'язана е, війна в районі Тайваня з війною в Європі? Чи будуть вони одночасно відбуватися? це ну, ми, до речі, про це якось говорили ще рік назад, тому що ми розбираємо тему і Китай зараз Руками, руками. Китай хочемось Так. Уже НАТО про це говорить публічно, генсек НАТО Рютте про це заявляє. Отже, коли буде напад, наступ на Тайвань? Паралельно з цим Росія почне війну з НАТО. Ну, так, да, Нікита молокові. Они готовятся, и причем тут еще, ну, я же говорила, недаром зеленые человечки появились около Эстонии, давайте да. так. Пусть они не нарушали границу, но там идет слежка, сбор информации, и причем это, знаете, это не то, что вот эти зеленые человечки, да. именно, которые там показали. Там есть еще что-то, что собирает информацию, реакция, да, вот это вот, все-все-все. Это все не просто так. Uh -huh. И то, что они сегодня, вот тоже появилась информация, то, что Кремль готовит там резервистов, э, собирается привлечь, это тоже не просто так, это все суда. А резервисты идут в строй, пойдут воевать? Ну да, но здесь не столько Украина, понимаете, здесь опять действие направлено на другие страны, обратите внимание. Кремлю нужна победа. То есть прощупать пути, ходы, куда бы он мог под видом захода, как всегда, по справедливости, да, на самом деле по обману, зайти на какую-то. Но это страна, все-таки, страны бывшего Советского Союза, ныне независимые, создать такую ситуацию внутри, чтобы зайти туда. И угу. потом кричать: знаете, вот им нужна победа, потому что он облажался. войной в Україні поповне, это йому надо как к переговорному процесу і к смене власти, которая перестановке власти. Йому це треба ра? Польща каже, що більше не може приймати українців, тобто вони змінили перед по кордону оцифровки, там відбитки, очі все фотографують. Що дійсно поляки закриють кордон для українських мігрантів біженців? нет я не думаю что прямо они так резко закроют угу. ну то есть ну сократить количество это не значит категорически нет да. это знаете создать ситуацию чтобы отбить охоту как бы въезжать в польше да угу. то есть таким образом уменьшить поток Тобто вони вже все отримали, що хотіли. Я дивився дуже класне відео mm -hmm. на Ютубі, не вийшло е, Окупація Варшави українцями. Що зробили українці за останні роки? Да? Як вони підняли їхній бізнес і життя? Ну, ми ще історія покаже. Альонка питає: давайте подивимося Кременчук і Кременчуцьку Гес після останньої атаки постійні розвідрони. Розвідрони Любезеньки зараз скрізь. опасность идет к сожалению uh -huh. серьезная опасность то есть то что они могут положить на да, энергосистему кременчурская газ к сожалению да uh -huh. ну меры предпринимают к этому ну какая опасность есть но опять они говорят это не только кременчурская газ это и другие газ тоже uh -huh. а мистер кременчук просто Место кременчику. Ну, понятно, это как бы создать десятка жезлов, создать тяжелую ситуацию. Тут работа ПВО, смотрите, в планах кременчук. Вот прям сами и дроны, и ракеты в планах. Будьте предельно внимательны. Да, тут есть работа ПВО. Угу. Предельное внимание. Еще опасность есть террористической деятельности, или же это наведение, mm -hmm. или же это может быть минирование. То, что mm -hmm. мы сейчас видим, вот это они то школы минировали, то теперь потяги минируют. Mm -hmm. Движение, передвижение, вода, учебное заведения, все, что связано с детьми, производство. И медицинские То же самое, Кременчук. Все, о чем я предупреждала, вот этот спектр огромный. Он все остается. И предельное внимание в дневное время. Да, любасненькие, бережите себя. Мисто Билоцерква. Біла церква, любесеньки. Зараз дивлюся ваші питання. Що ви писали в телеграм-каналі Любесенький? Підписуйтесь на нього, і там можна ближче з вами спілкуватися і писати питання, і взагалі е більше краще комунікувати. Перемещение, все, что связано с перемещением, передвижением, частные дома. на дорога, да, типа? Скорее всего, производство, наведение. Тут тоже либо наведение, либо опасность рактов может быть. Опасность ідеться, смотрите, повторення ситуації може бути. Як вот было для Білої церкви, ідеть такая повторение ситуации. Небесники, закликаю поставити лайк і обов'язково підпишіться на наші канали з пані Оленою, тому що потрібно дивитися наш оригінальний контент тільки на наших каналах. Ніде іншим ми не випускаємо наші ефіри на каналі пані Олени Бюн і на моєму каналі Костельова Онлайн. Все, ніде. Ми шахраїв заблокували деякі ефіри, вони зараз будуть красти інші, то ми будемо за ними ретельно спостерігати і теж блокувати. Дякую всім, хто долучався. Дніпро, по загрозам і окупація Дніпра. Або хоч підхід російських військ впритул до Дніпра. Окупація дніпра. Окупація Дніпра. Окупація. Нет, больше тут они, видите, они, они, они реально понимают, что оккупировать они не могут его. Mm -hmm. Тут, видите, все то же самое. Раскачать ситуацию mm -hmm. внутри Днепра, поняли, а потом за счет предательства попытаться. Это вот у них такие планы. Mm -hmm. а позав... Потому что в прямую нет, они понимают, что в прямую нет. Mm -hmm. Я надеюсь. Это только вот создавая, вот это то, что определенные большие города, которые мы с вами перечисляли все время... Вот оно так и идет, раскачать ситуацию внутри, там, что касается смены власти, вот такое насильственное. Угу. Зараз мы дивимся загрозы для Днепра по обстрелу. Днепр, загрозы для Днепра. Загрозы для Днепра. Грузы для Днепра. Будьте предельно внимательны, десятка мечей идет в Днепр. Угу. К сожалению, тоже это касается свет, да, ну, энергосистемы, понятно на ближайшее время, в том числе медицинские учреждения, административные учреждения. Тоже целью остается какая-то либо памятка, либо еще... Это может монастырь и храмы быть. Те же карты, видите либо... Вот смотрите, третий город с вами смотрим. Наведение, либо же опасность теракта по этой карте идет. Угу. Тоже, вот здесь вот, да, и тут тоже перемещение, передвижение, то, что они сейчас делают, вот это псевдоминирование, ну, тут тоже надо предельно внимательными быть, все, что связано с водой. Ну, то есть, загроза идет всем стратегичным объектам. А да, что ну, как бы желание кардинально изменить да. ситуацию под себя, но они не могут это сделать, угу. не могут. Любесенькі, поставте лайк, донатьте на Збройні Сили. над пані Оленою є QR-код, мною є номер банки. Зараз ми закрили дро... збір на батарейки на дрони. Дякую, 150 тисяч полетять хлопцям на їхні придбання, а далі два автомобілі нас чекають. Тому давайте активізуємося по десятки, по 20 гривень. Хто як може. Нас багато дивляться. Підтримуйте, не будьте байдужими, тому що за статистикою українці почали донатити в рази в рази менше. Так, поїхали далі. Питання. Лю люди переживають і все-таки втрачають віру, що за лівий берег Херсонщини взагалі повернеться в Україну. Повернеться. Ну, повернеться лівий берег. Да, ну, так. Карта була достатньо. медленная, это медленно, да, мы ее возвращали по определенным причинам. И здесь многое, что я уже объясняла, было, но не зависело от Украины, потому что стоял запрет. Сейчас, видите, идет ускорение ситуации. Повернем все. Видите, стояли, вот, ну четко, стояли запреты. Стояли запреты на продвижение Украины в этом направлении. Окей, рухаємося далі. Лі Лєна Таня пише. Подивіться, будь ласка, Мирноград Донецька області, чи буде окупований там вкрай важка ситуація. Місто знищують, чи вистую, чи залишиться під прапором Мирноград. Донецька Мирноград. область. окупація Мирнограда Донецька область Но я пока не вижу оккупации. Ну, тут тоже, тут использование всех методов для достижения цели. Это может быть применение чего-то э, фронт, город. Ну, вот где линия до да, фронта идет, химического, ну, то, что они делают, да, вот такого э, подземные ходы э, в таком плане. Но, к сожалению, да, город будет разрушать. Ну, так, ну, так, може, окупації не бути, але руйнація може бути тотальна, правда ж? Да, будут. Все, що вони не можуть взять, вони беруть і рушать. Женя питає, пані Олена, Діма, рівне? Рівне, місто рівне. Так, ровно а у вас там есть наводчики. Угу. И это может быть... Я не знаю, здесь тоже надо проверить храмы, церкви. Ну да. Тика тронь храма, зараз люди выйдут mm -hmm. Так, идут. церкви, храма прямо серьезная. Вот там прямо какая-то коммуникация такая идет. ними, да? Mm -hmm. Какой-то храм один. Ну, ну, шпигунство там. Вот чистой воды шпигунство. Так, какая опасность Перемещение, передвижение идет опасность. Понятно, что и ну то же самое, видите, раз есть шпионство, наводка, спецпрация, десятка мечей может быть. Будьте предельно внимательны. Свет, вода, ну все, что о чем мы говорим. Угу. Окей. А теперь равен с на станции. Ну, тут, смотрите, тут опять. Она как бы здесь, ну, не сама ровенская, скорее всего, а подстанция. То есть некая опасность идет. Смотрите, тут тоже надо все проверять. Вот заехали, вот смотрите, они говорят, заехали шпигуны, вот куда я сказала, да, где они могут укрываться. И это проведение каких-то действий по подстанции, что-то с этим связано. Ну, прямо четко, видите? Ну, то, что опасность, да, идет ей. Тут да. надо, да, с воздуха и, с, и, ну, и смотреть.